снегу другости. Твоя другость прилипает ко мне, как влажный снег, и тут же отпадает, если я без одежды прыгаю в сугроб или убегаю от тебя босиком по снегу. А если упаду, то твоя другость выжигает меня своим холодом до крика и выпученных глаз, заставляет меня вскочить и бежать по целине твоей другости без оглядки. Так есть надежда, что на пятках более закаленная кожа, не так чувствительна, и можно добежать до дома своего, в котором в камине горит огонь и всегда уютное тепло. Ах, как же приятно смотреть из окна своего!